Ви, ви послухайте, тут сьогодні не вирішується, підемо ми в наступ чи не підемо в наступ. Тут є шанс нам об'єднатися, почути один одного. Донести, донести питання навіть до цих людей, які, мабуть, більше зустрічаються з тими, від кого це залежить. І це в нас є шанс. Коли я говорю, що в нас ми можемо покласти, як. Як жукав, людей, українців, то побігемо, і ви нам під кулеметик підставите. Можемо, як жука, зробити? Можемо! Але навіщо це? Ні, я, я розумію. Хто хоче вмерти за Україну, нема питання. Але я хочу, щоб ми жили за Україну. І щоб в нас було цей шанс. Коли в нас є шанс, і наші хлопці йдуть 100, 200, 300, 500 метрів, я це за. Але якщо встанемо горда, Підемо прапор і підемо на кулемети? Я проти цього. я проти цього. Так, ми чули, що президент говорить, ми не можемо зробити танкоплот. У нас немає коштів. А куди ми підемо в атаку без танкового На чому? Ви ж розумієте, я хотів би сказати про Добробат. Про Добробат, я хотів би сказати. Ви знаєте, чому зробили Добробат? Тоді зробили добробати. Я... Чекайте, почекайте. Почекайте, я скажу. Щоб без добробатів наша армія вона не, могла, не могла кроку зробити. Добробати потягнули тих, хто вміють воювати на своїх плечах, своїм, ну, своїм почуттям своїм почуттям до України. Вони потягли армію. Якщо б не вони, нічого б не було. Сьогодні вже інша армія. Сьогодні армія, яку закалів там і А більше там Зелений Яри, коли їх розстрілювали під російським кордоном, тоді армія зрозуміла. То їх ворог і хто їх друг. До того армія не розуміла цього. І спасибі добробатам, що вони зробили те, що вони зробили. Вони спасли Україну. Я всім за це говорю і завжди це говорю. Але сьогодні є протистояння. Нам говорять, 2,5 мільйона, скільки там ще мільйонів, б не було, яка не було. Якби ми, ми не обрали е, принцип, принцип об'єднання, Росія нікуди не дивиться.

такое мероприятие? Начин, Начинаете с вранья для галочки. Это первое. Второе. Экономический аспект. Только блокада экономическая. Почему? Правильно. Потому что... Э, Буланская ТЭЦ тоже Ахметовская. Итогарские предприятия тоже Ахметовские. Для него это бизнес, бизнес на крови. Он сидит в Киеве, он сидит в Лондоне, и остальная мразь. воевали в Песках, с правым сектором, с У ребят, добровольцев, был такой лозунг. Самый первый. Побачу ворога, треба знищити. Так. Только так. Только так. И они знищували. А если командир говорит нет командира стреляют Так. Действительно. Тому не треба идти зараз по всей, по всей линии фронта в атаку. Але треба, побачив ворога, треба знищити. Блокада и жесткая ответка в обороне. Жесточайшая ответка в обороне. Нельзя ложить пацанов. Аспект. Военный. Политический. Почему? Ну это же бред. Три года на крови суки сели в Верховную Раду. Э, стал президентом. Я вам приведу примеры своей жизни. Политический. 25 мая с женой искал избирательный участок в Донецке. Я с Донецка. Лежу проголосовать против Порошенко, против этой мрази, которая загоняла нас э, на НКМЗ в партию регионов. Вот вам политический аспект. Пока эти твари власти, они нас будут сдавать. Сдавать. Вот четыре аспекта. пожалуйста. Я да. попрошу, одну секундочку, я попрошу коллеги, давайте не оскорблять никого. Все-таки мы интеллектуально развитое общество. Мы не оскорбление дела. Вы послушайте на улице, что они говорят. Поверьте, И я же самая, я самая я, я, этих людей. Я, я, слова. Что Эй, а давайте послушайте. будем толерантны друг друга. А когда? Пожалуйста. Вот сейчас. Слава, да. Да. Слава да. Господу Иисусу. председателем Совета Церкви города Краматорска, мастер церкви Владимир Зубер. Я понимаю, что частные моменты очень важны, и те советы, те предложения, которые здесь будут подаваться, вы запишите, систематизируйте и передадите. Я бы хотел обратить внимание на принципиальный вопрос, то есть целое, чтобы частное мы могли видеть в составе целого. Я бы рекомендовал тем, кому вы понесете эти рекомендации, заняться наведением порядка на свободной украинской территории. Я говорю депутатам Верховной Рады, когда вы деретесь и бьете друг другу лица, то это все за тем, как волн расходится и поднимают подобные конфликты. Как священник я не верю что люди, которые дерутся между собой, а должны решать вопросы достаточно толерантно, могут иметь моральное право на решение вопросов такого масштаба, как на Донбассе. Поэтому надо начинать с головы. Рыба часто оттуда именно попахивает. И, конечно же, если она будет здоровой, оздоровление пойдет дальше. Это очень важный вопрос. И перекидывать внимание общественности, смотрите, что делается на Донбассе, как там решить, решайте здесь. Это отчасти только лишь немецкая модель. Но делать это нужно, нужно гораздо быстрее. А, понимаете, когда человек болен, у него температура и боли, наверное, жаропонижающая и...